Так осушиваются рамки на комбите в Новой Зеландии. Выставляются вот так вот в ряд. И там чужие пчелы пролетают себе и осушивают все, кто что хочет. Кто больше возьмет, кто больше унесет. О! Вот так происходит осушивание рамок. Вот так. Распространяем болезни, воровство и все остальное. О! Темно. Вот так. О, во, во, во. Вот так. Вот так здесь осушиваются рамки. Вот так. Поздвигали боксы. И порядок. И все, что погибло, ну то погибло. Вот так. Все больные рамки валяются, все валяется. Вот такие дела. Так делается осушивание рамок в Новой Зеландии. 13 марта 2018 года.